21 июля, Киев, и опять начинается дождик. Вот уже Патона, родину мать уже не видно. Патона зашелестел, ветер, птички полетели. Ветер поднялся. А так сначала только тучки были. О, как сильно! Какой сильный ветер! Уже первые капли срываются. Народ прячется в здание. Вот уже первые капли затарахтели. Ну, видно, будет кратковременный, потому что Патона накрыла, а родина мать уже видно. То есть, скорее всего, нас зацепит полосой. Да, хороший. Крупные капли такие. О, затарахтел. Да, грязненько. Косой уже и сюда забывает. Да, хорош. А то надо закрывать все. Молния сверкает. Все, как все.